Ой. Красота, Ой. Неописуемая. Прям, красота, прям, неописуемая, красота неописуемая. Прям красота неописуемая. Прям красота неописуемая. Здравствуйте, спасибо. За что спасибо? За что спасибо? А у вас там форма, да? Да, у нас там за форма. День. Да, у нас там форма. Служили? Служил. Служил. Где? Центр информационно-психологической а, операции за, за Пентагонда. А вы? А вы? мы не служили. А служить готовы? А служить готовы. Только готовить. Готовитесь, мы это хорошо. Вы готовите. совершеннолетние девочки? Вы совершеннолетние девочки. А вы как думаете? Думать не моя задача. Моя не задача составить команду и требовать их выполнения. Вы совершеннолетняя девочки. Молодцы, молодцы, <свят> молодцы, молодцы. Не хотите ли посмотреть? Не хотите Как? М -м продуктивно. М -м продуктивно. Контакта. Контакта. Ну, расскажите нам, вы... Ну, вы Попробуем? хотите свободу России? Ну, вы хотите свободу России? Россия свободна у нас, да. Россия свободна. Россия свободна. Uh -huh. То есть не хотите. Свободен, есть не хотите. Почему не хотим? У нас свободная уже Россия. Она уже свободная. У меня есть сомнения. сомнения. У меня есть сомнения. А, в свободе а России. России? А, в Свободе России. Нет, конечно, я же сказал. Центр не информационно-психологических информационно операций Пентагона. Вы знаете, где Пентагон? Вы знаете, где Пентагон? Нет. А что такое Пентагон, знаете? А что такое Пентагон, вы знаете? Пентагон? Пентагон. Пента это пять. Пента это пять. На латыни. Ja. На латыни. Ну а где он находится? В Вашингтоне. В Вашингтоне. Mm -hmm. <одна> ну круто. Ну круто, обычно. Ну круто, обычно. Я же не генерал пока еще. Я же не генерал пока еще. То есть вы можете стать генералом. Если говорить о поканит. Ну, я имею такие желания. Я имею такие желания. Такие устремления. Такие устремления. Ну и как подвижение к этой к этому желанию. Ну, мы сейчас не это обсуждаем. обсуждаем. Мой нет, карьерный нет. рост, не самый, карьерный рост не самый главный. Мой карьерный рост не самый хотели, давайте. Мне необходимо да, понимать. Мне необходимо понимать, готовы ли вы на сотрудничество? Готовы ли вы на сотрудничество с контагоном? Лично мы нет. Тогда о чем мы говорим? Тогда о чем мы говорим? Скажи, Почему нет? О! служивые. Где службу рад на низ? А сука, Я же быть колорадские одни сбежали. Подполковник. Полковник, полковник. Ну что ж ты? Что ж ты мне от этого вот? В моем-то возрасте Полков? подполковником. Ты, как же я должен был проштрафиться, чтобы э, в, свое, в свои годы это подполковником быть? Вы что там всей ротой сидите? Какой ротой? Какой ротой? Полком целым сидим, понимаешь? А то вы там все подряд. Все с Днем Победы приходят поздравлять. Поздравляю вас, полковник. Молодец, молодец. А ты откуда сама? Из Курска. Ух ты, соседка, смотри, как. А я из Белгорода. Ой, у вас там тяжело. Ну, у вас тоже нелегко. А будет еще хуже. Так нам не летает. Это пока. Это пока, девочки. Они, они знаете ли, за всю свою историю они никому ничего не простили. Помните про бандеровцев? Что? В 14 году? Ну, в каком 14 году? В прошлом веке. Про бандеровцев помните? Да. Yeah. В смысле, вы помоложе будете, да? <свист> Немножко да. <свист> Это шутка, извините. Может быть, неудачная. Но вы там все шутить не умеете, полковники. И с вами шутить нельзя. <свист> Это да. У нас извинена одна, и та от фуражки надавила. Что есть, то есть. Ну, мне не стыдно на самом деле. Я же человек дурной. Мне что приказали, то я и делаю. А вот курские соловьи. А, а, а... а кто вам приказывает ну, майор. Как кто? Верховно? Как это майор? Ты вообще понимаешь, о чем ты говоришь? Как это майор? Ну, я не, не понимаю. А ты почему-то. Какая у тебя военно учетная специальность? Военная учетная специальность у тебя какая? Ты кто по образованию? По образованию. Я, по образованию кто ты? Кто инж, инженер-технолог? Нет, химик-технолог. Химическая переработка. Это же прекрасно. Пластмасса. Ты прямо сразу лейтенантом будешь, как только в армию придешь. Нам переработка пластмасса крайне необходима. Крайне необходима. Просто это жизненно необходимая функция в нашей армии. Мне пора, похоже. Вы сейчас меня забербуете. Да не, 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 стой, стой, стой. Ну куда же? Ну куда же, куда же, куда же? Сразу дадим звание лейтенанта. Младшего. Младшего. Какая? Ну. До полковника тебе останется каких-то лет 15 строгого режима. Ну, к вашему возрасту полковником стану. Нет, если ты будешь со мной активно сотрудничать, полковником станешь значительно быстрее. Раньше, чем я. Я что, вас убью? Нет, надо просто активно сосуществовать. Сосуществовать, ладно. Ой, не, мне это все не близко, я работаю продавцом. Продавцов чего? Химии? Нет. Страхование жизни. Давайте я вас застрахую. Это было бы неплохо на самом деле. У нас тут примерно полмиллиона не застрахованных уже по соседним землям лежит. Славно. Что тут славно? Только страховка военных действий. Это же форс-мажор, ну что ты мне чешешь? Я же имею юридическое образование. В условиях форс-мажора страховой случай не работает. Что, верно. Ну так а зачем ты мне чешешь? Ну Я же, я хоть и полковник, но я же не совсем одевот. Я сказала, что она не действует в зоне боевых. А, ты сказала, не действует, я понял. Не действует. Я думал, ты меня хотела развести вот это вот. Ну так я бы тогда уже полстраны развела. Это нельзя так. Почему? Как раз в условиях нашей страны именно так и можно. Более того, в условиях нашей страны именно так и нужно. Потому что если не мы их разведем, то они нас разведут. Еще больше того закопают. У меня, кстати, есть своя собака, если что. Что у тебя есть? Свой, э, своя овчарка. Кавказская. Пограничником пойдешь. Мухтар? Вот такая. Подойдет? Подойдет, подойдет. Пес таракан. Назовем он таракан. А зовут тебя как? Катя. А если две Катя? Как Катя? Ну а если две Катя? Согласна? Чего? Ладно, это сложно. Это армейский юмор. Не, Понял, обращ не обращаю внимания, это армейский юмор. Девушка, это, это анекдот я вспомнил. Пожалуйста. Девушка, как вас зовут? Э -э Катя? Э -э пойдете со мной сегодня вечером? Нет. А если две, Катя? Не понимаете армейского юмора, да? Катя. Что? Вы меня слышите? Да, я просто пытаюсь догнать шутку. <laughs> я же говорю, это армейский юмор, он не для всех. А, кстати, неужели в Курске до сих пор Новый год? Ничего? Новый год в Курске до сих пор. У меня просто гирлянда, у нас московское время, на улице-то светло. Опа. Понимаю, понимаю. А скажите, а вы, может быть, так маяки подаете украинским беспилотникам? Может, вы с ними в сотрудничество вступили? Вы у меня вызываете сомнения. Вы посла медальон, а у шпака, нет, слава... у шпака магни... магнитофон. Вы мне сейчас будете рассказывать про славу России, про Путин, молодец и все остальное. А, сам, а сама на маячки на окна повесила. Ай, нехорошо, ой, нехорошо. Блин, откуда вы узнали? А, я же тебе сказал, Полковник. А ну, да. Две кати. А вы, секретный шпион Украины. Что? Может, это вы секретный шпион Украины? Да что ж, я буржуин какой-нибудь. За банку варенья. А я что, я Ты не сразу не... видно буржуинка. А что это так? Ну а как? Пиво глушишь. А как? Так. И что? Продаешь. Правильно. А почему пиво? Водки крышу несет. Водку надо. Водочку, девочка. На родине живем. Водочку надо. Принеси нам, мальчик, водочки. Я домой лечу. Я домой лечу. А ты вот это пиво глушишь. Еще у тебя какие-то буквочки на бокале пива э, произведено в Евросоюзе. 0,5 литра. Э, все какой-то латиницей не наш ты человек, Катя, не наш. Не совейский. Не совейский. Шпионка. Шпионка. Шпионка, Катя. Я не знаю, как мне доказать. водки сходить, купить. За сходи, Катенька, за водкой. Искупи грех. Я не знаю, блин. У меня душа русская. Это ты мне сейчас расскажешь. Знаешь, в 30-40-х годах прошлого века наши с тобой сограждане на груди профиль Сталина били. Думали, стрелять не будут Сталина. Давай, давай, давай. давай. Есть у тебя Сталин на груди? Нету, нету. Вот и Сталина ты не любишь. Может, ты и Путина не любишь? Путина люблю. А Сталина? Я даже знаю, когда у Путина день рождения. Ну, это любой дурак знает. А у Сталина когда? Ну, когда. А у Сталина когда? Тут вопросы я задаю, а Катенька. Когда? Тут вопросы я задаю, От... Катенька. А что это вдруг вы мне не командир. Это... Когда у Путина день рождения? Это пока, Катенька, не командир. Пока. Может, мы уже договорились. Лейтенант, это сразу получишь, будешь работать активно э, и э, продуктивно, контактно. Э, будешь старшим лейтенантом, потому что и. До капитана дослужишься. Угу. Вы мне скажите, когда день рождения у Путина? Я вам уже не верю, что вы это страшная, это страшная военная тайна. То, что сейчас озвучивается в Википедии и в других средствах массовых, массовой информации, это ложь, которая призвана э, ввести в заблуждение наших противников. На самом деле Путин родился даже не в пятьдесят четвертом, не в 52-м, а в 1945 сорок году. А когда день рождения? 20, если быть честным, если быть абсолютно честным, 20 апреля. Он в октябре родился. Это все так думают. Я знаю, что все думают про 7 октября и все такое. А родился он 20 апреля. Просто это не хотят. Об этом не хотят рассказывать, потому что 20. Потому что 20 апреля день рождения Гитлера, и никто не хочет э, сопоставлять вот эти вот два э, святых для русского человека имени Гитлер и э, Путин. Поэтому сказали про Октябрь. А у вас когда день рождения? У меня день рождения, я вам скажу, когда 25 декабря, ну, собственно говоря, от Рождества Христова первого года. Вы костерок? Я Иисус Христос. А Путин водит? Блин, нет, Путин весы. Я никогда не поверю, что Путин родился в апреле. Вы меня Какие весы? О чем вы говорите? Я вам скажу, почему про, про октябрь говорят. Есть такой термин и праздник в Советском Союзе был Октябрьская революция. По новому стилю она произошла 7 ноября, а по старому 25 октября. Чтобы совместить эти все вещи, сделали 7 октября. А на самом деле он родился 20 апреля. Но об этом знает только единица. И теперь вы тоже. Только никому не рассказывать. Это страшная военная тайна. Хорошо. Вы с ним знакомы? Я боюсь, он меня уже не помнит, но да, я был с ним знаком. Все, я уже маякнула украинским спецслужбам о том, что у Путина день двадцатого апреля. Ну, зря. Абсолютно зря. У вас же не меня не меня арестуют и повезут по тундре, по железной дороге, где мчит Курьерской, в Аркута, Ленинград. А вас, вас, вы же маякнули. Пиздец. Ровчарку мою с собой заберут. Овчарку забираете? Должно же быть что-то покушать. Что там есть это? Ну, вот и ее и будете. Есть. Вот ее и будете. Понятно. Ну, ладно, напугать у меня. Да напугать. ладно, перестаньте. Ну, что вы боитесь? Это еще не страшно. Это только присказка. Сказка впереди. Ну, давайте. Празднуйте. Ага. Спасибо. Хорошего дня. С праздником. С днем Европы. С днем Европы и с днем уличного музыканта.